Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію. Програма, в якій кіно серед іншого, привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимось ми, як власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Стил Артуа представляє досконале кіно, красиву мелодраму про складнощі у стосунках молодої нью-йоркської пари. Чекає на нас сьогодні. Зникнення Еліонор Рігеви, друга частина такої є назви історії про те, як Джеймс Макевой та Джесіка Честейн дізнаються, що життя це човен, у якому гребти повинні обоє, бо інакше нічого не вийде. Режисер Бенсон зняв два фільми про одну і ту ж саму історію з позиції чоловіка і відповідно жінки. Минулої п'ятниці ми бачили все очима чоловіка. Історія називалася Він. А тепер будемо мати можливість подивитися на все жіночими очима, очима. Альона Вінницької, добрий вечір. — Привіт, Дякую, що прийшли. Присажуватися. Альона Вінницька підпільний псевдонім. Перша з Віари, українська виконавиця, композитор. Вже 10 років співає Сольно. Кар'єру починала як телеведуча музичного каналу, захоплюється режисерськими роботами братів. Коен. обожнює стрічки піаніно та пригоди Шерлока Холмса, любить йогу і малювання. Это наш маленький подпольный кинотеатр. Мы сейчас начнем смотреть кино. Прежде чем это случится, я хотел узнать: а вы что-то слышали про этот фильм? К чему вы вообще готовы в связи с этой историей? Ну, мне достаточно того, что я знаю о вашей программе. Здесь всегда такие нетривиальные картины. Про фильм этот я практически ничего не знаю. Режиссер малоизвестный, дебютант. Для меня молодой. да. И поэтому я, честно говоря, с трепетом жду <laughs> а, момента, когда мы начнем смотреть. Вам предлагается сегодня мелодрама про отношения двух молодых людей в образцовом мегаполисе, каким является, собственно, Нью-Йорк. Вот. Вам вот эта тема близка или, может быть, я не знаю, вы интересуетесь там другими жанрами, другими темами? Я интересуюсь разными жанрами, я очень люблю фантастику, и в данный момент я читаю, собственно говоря, фэнтези. Но мелодрамы меня интересуют более, чем интересуют. Потому что я пишу песни о человеческих отношениях. И мои, все мои песни практически об отношениях мужчины и женщины. Поэтому эта тема мне не то чтобы близка. Это моя стопроцентная тема. Я люблю такие фильмы. Один, кстати, из моих любимых фильмов «Пианино». Опять же, таки, это тоже отношения мужчины и женщины. Так что я ко всему готова сегодня. Но будем надеяться, что вы помимо зрительских эмоций отсюда унесете еще какую-то практическую информацию, какие-то, не знаю, драматические конструкции, которые помогут э, в будущем для того, чтобы... Я не могу ничего сказать заранее, надо смотреть. Тоже начинаем от дивитись о стричку, которая называется «Зникнення Элеонор Ригби», а другая частина приемного перегляду. Стелла Артуа представляет досконалое кино «Зныкненье Элеонор Ригби». Сергей неделю назад здесь смотрел историю, которая называется «Он». Ну, собственно, мы видим историю а, любви глазами мужчины. А, наградил фильм определением «Женское кино». Потому что сентиментальная, потому что очень по-женски сентиментальная. И одновременно а вот есть эта женская какая-то жесткость, граничащая с жестокостью. Вот. Вы какое определение этой картине дадите? Э -э, ну, этой картине сложно дать определение, потому что она намного, настолько глубока, как мне показалось, и многогранна. И мне, у меня вообще складывалось впечатление, что сценарий написали и психологи, или и психотерапевты, и психиатры либо люди, имеющие к этому какое-то отношение, и, собственно говоря, красной нитью э, психиатрия присутствует вообще во, -во, -во, во всем этом фильме. И папа пс психиатр, вот. да и собственно главная героиня это тоже человек э, не простой. Это не, не фильм, а обычной женщине. Вот. назвать его женским можно только с точки зрения того, что он многим мужчинам будет непонятен. А почему? Как вы думаете? Ну вот автор же пытался а потому что, показать. Потому что нет, автор как раз понимает мужским... женщину, и здесь все понятно с режиссером. Режиссер, мне кажется, знает нечто большее о женском начале, чем любой, там, скажем, среднестатистический мужчина. А непонятно будет, потому что вот всю жизнь непонятно. Ну, вот как, ну смотрите, вы же смотрите кино, оно вам понравилось. Вы, очевидно, ставили себя где-то на место главной героини. Вот героиня бежит от трагедии, которая произошла. Между ними. Трагедия можно ну, читать ее как метафору. Ну, вот, я не знаю. Улетучилось чувство. Нет, ну, как, нет, нет. Я притяжение. вообще не рассматриваю это так. Здесь более глубокие моменты. Начнем с того, что героиня на самом деле изначально психически не совсем нормальный человек. Она не сумасшедшая, но то, что у нее подвижная психика. Это творческие люди, да, которые очень сильно что-либо переживают и воспринимают в жизни. Не все женщины прыгают с моста, даже при такой страшной трагедии, когда они теряют детей. Она изначально э, необычный сама по себе человек, она изначально жизнь воспринимает немножко в другом цвете. Поэтому то, что с ней произошло, ее это просто растоптало, раздавило. В данном случае главный герой... Более приземленный человек, то есть он обычный мужчина. У такой женщины должен быть только такой мужчина. Потому что если эта женщина будет, если рядом с такой женщиной поставить мужчину с, с, с таким же темпераментом и, с, таки, и с, с такой же нервной системой, то они вдвоем бы пошли и бросились бы с моста сразу же. То есть кто-то из них должен был держаться на плаву и держать всю эту ситуацию под контролем. И он ее и держал. Это он ходил за ней, весь этот фильм, она от него убегала. И если бы он за ней не ходил, возможно, она бы и не вернулась. То есть... В общем, эта картина меня, честно говоря, не только тронула, она меня, ну, она меня зацепила очень серьезно. Как тонко показан момент, например, профессора женщины, да, которая рассказывала о детях. Мне просто очень понравилось это, что ты, вот, как бы ты ни старалась быть хорошей мамой, все равно через 29 лет он... Э будет ходить под психиатром, обязательно вспомнит какую-то историю, где вы сделали что-то не так, а вы даже не сможете вспомнить, что вы сделали не так. И вот она сидит и слушает все это. Женщина, которая потеряла ребенка, которая из-за этого бросилась с моста, она выслушивает эту историю, и у нее в этот момент внутри нее рождаются какие-то уже другое понимание жизни. А может быть, не надо так серьезно к этому относиться, а может быть это не так фатально потеря ребенка, как бы это ни было страшно. Может быть, как, ну, стоит посмотреть на это другими глазами, вот как тонко режиссер передал эти моменты, что она не просто сама сидела в закрытой комнате и переживала свои какие-то эмоции. Э, то есть она встречала людей по ходу, которые наталкивали ее на мысль о том, что надо возвращаться к жизни. Ну, я так это понимаю, может быть, это как-то иначе. А как соединить два мира? Она так э, горько переживает всю эту историю, по нему не скажешь, как он переживает, и упрек в его адрес скажешь, летит за то, что, что он там еду китайскую заказывает и все прочее. Есть версия, что мужчины достаточно тонко все переживают и гримируют все за какой-то внешней грубостью. И вот эта непроницаемость их внешности не позволяет до конца углубиться в то, что происходит внутри. Какие там переборки падают в связи с трагедиями. Безусловно, мужчина воспринимает по-другому этот мир, женщина по-своему, мужчина по-своему. Да, мужчины часто тоньше даже чувствуют и переживают, но они не могут себе позволить истерику, потому что это их природа. Мужчина в нем заложено держать все под контролем. То есть кто как не он должен спасти ситуацию, кто как не он должен научить, кто как не он должен добыть. И если это нормальный мужчина то именно так он и будет себя вести, как вел себя главный герой. То есть без истерики, просто с камнем в душе, понимая, что произошло нечто ужасное. Ведь в конце фильма он раскрывается, когда они вместе плачут, когда он рассказывает ей о том, каким был малыш, когда она пришла и сказала, что я не помню его лица, и он рассказывает ей, что он был похож на тебя, что ничего более прекрасного я не видела в своей жизни. Здесь вот его прорывает, он начинает рыдать, потому что для него это точно такая же трагедия, как и для нее. Но он как мужчина нормально не может позволить себе куда-то убегать, сломя голову, там бросаться с моста и так далее. Вот в чем проблема, мне кажется, вообще всех нас, мужчин и женщин, в том, что женщина видит в этом большой недостаток, что он не так чувствует. Он заказал китайскую еду, он спрятал вещи там куда-то. Он просто таким образом – это защитная реакция. И он правильно сделал, что дал ей время подумать, и она вернулась к нему. А вот все эти выводы вы делали, смотря кино, читая книжки или много вот в жизни подсмотрено? На примере, не знаю, отношений каких-то друзей там? Мы все воспринимаем через свой собственный опыт. Конечно, когда тебе 20 лет, тяжело что-то воспринимать на собственном, через собственный опыт, потому что его практически нет. Когда тебе 30, 35 и больше, ты, конечно, жизнь больше просеиваешь уже через себя. Безусловно, книги, фильмы, да, это все интересно, но, но не имея собственного опыта... Мне кажется, Ни одна такой... книга не, не, не даст тебе полной картины. Мне кажется, вы такой мудрый родились. Вот ну, сколько у вас отношений, целый век длятся с Сергеем, и такой вы образец. А, вот хотя Я не вы, образец. Же, вы же вы же два творческих человека и вот другой бы сторонний зритель сказал бы: и как они уживаются вот и работа вместе и семья вместе и играет и у каждого творческие амбиции, а нет ведь как-то вот находят же какой-то баланс? Тяжело. Находить какой-то общий язык с близким тебе человеком. Мне понравилась фраза ⁇ отца ⁇ Горе ⁇ это все равно, что находиться в чужой стране. Очень тяжело общаться с местным населением. Общение вообще людей ⁇ это очень сложный процесс. Либо люди просто закрываются, и тогда это все превращается в какую-то рутину, эти отношения. Все просто как-то существуют. Либо эти отношения просто заканчиваются рано или поздно. Для этого нужно иметь, естественно, силу воли, характер. Потому что длительные отношения, они, с одной стороны, хороши, с другой стороны, в них есть подводный камень. В том смысле, что их очень тяжело потом закончить. Ну, тяжело. И взрослому человеку очень тяжело потом найти себя в этом мире. То же самое, что мы видели в этом фильме. Ведь проблема даже была не в том, что... Даль, они разошлись. Что делать дальше? Вот она сама. Вот она осталась сама, она вернулась домой к родителям. Совершенно уже чужая для нее жизнь. Там, она прожила до этого, жила совсем иной жизнью. Что делать? Пойти учиться? Ну хорошо, можно пойти учиться. То есть она начинает заполнять эту пустоту, которая там... Люди боятся этого. Когда рушатся отношения, они не знают, чем заполнить эту пустоту. Так было все понятно. Ты ходил на работу, приходил домой, готовил еду, у тебя есть дети, предположим, ты занимаешься детьми, муж приходит с работы и так далее. А когда это все рушится, ты не знаешь, куда себя деть. Это очень тяжелый момент. И многие люди не хотят начинать что-то заново. А вот эти стрессы, они вам помогают для того, чтобы песни писать? Или, напротив, вы пытаетесь их избежать? Они мешают записывать музыку, выступать? Ну, по большому счету, они помогают, конечно. Потому что э, это такой всплеск э, творческий происходит, и ты начинаешь писать. Как это Гребенщиков пел, э, естественный шок, это с нерва вспадает мозг. Да, конечно, помогает, потому что в творчестве невозможно рутина. В любви, как и в творчестве, вяло текущее состояние невозможно: либо ты уходишь, либо умираешь да? другого нет пути. Сытость она не способствует э, творчеству. Да, можно писать, и у меня таких песен достаточно написанных именно в такой период, когда все хорошо, когда я всем довольна. Э, и эти песни, они нигде, они просто лежат в столе, потому что они мне не нравятся, и я ничего не хочу с ними делать. С другой стороны, это, конечно, в жизни на убой получается, потому что ты для того, чтобы что-то хорошее создать, тебе нужно быть постоянно на грани, на каком-то, каком постоянном находиться То есть на карте. Писать кровью, да, условно говоря? Э, ну да, грубо говоря, это тоже невозможно потому что ну нужно беречь и себя в том числе. Вот здесь нужно находить просто баланс. Надо уметь ускоряться и замедляться. Поэтому я занимаюсь йогой. Вот смотрю на вас и думаю, какие фильмы вас воспитали, сформировали? Вот вы что смотрели в детстве? Ну в детстве я смотрела советское кино, безусловно, прежде всего. Ну, название, вот, вот какой-то, вот вот, вот, вот вот вы... Белый Бим, Черное Ухо. Ой, нет, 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 это ужасно. Вы знаете, я совершила даже подвиг в детстве, и после фильма Белый Бим, Черное Ухо решила прочесть книгу в надежде на то, что там все заканчивается иначе. Я обливалась слезами, это было страшно. Второй фильм, который меня подкосил, и мне даже вызвали скорую. Это «Мустанг и находец». В момент, когда этот «Мустанг» прыгнул со скалы, и вот эта история любви двух лошадей, одного там красавца независимого и в такой совершенно невзрачной лошадке, я просто серьезно вам говорю, то есть у меня был приступ, и мне вызвали скорую, и меня увезли. Я и до сих пор стараюсь не смотреть такое кино, потому что меня очень сильно я потом годами могу вспоминать какие-то кадры, и они меня мучают очень часто плачете в кино. Я могу плакать, я могу злиться, я могу очень сильно переживать из-за каких-то моментов. Например, вот о сегодняшнем фильме. Я так и не поняла, почему он ей сказал, что он ей изменил. Вот не нужно было этого делать. А этот, этот момент... Это правда не нужна в отношениях? Нет, почему? совершенно. Я считаю, что это совершенно было лишнее. Это очень хорошо его характеризует, этого, этого мужчину, что он настолько любит эту женщину, что он вывалил ей это все, потому что он не мог даже заняться с ней сексом, зная о том, что у него была, пусть вот эта вот женщина совершенно ему неинтересна, и это был случайный секс, которого он тоже не хотел. Режиссер показал, что вот насколько сильна его любовь, что он не смог смолчать. Но с точки зрения психологии не надо было этого делать, но тогда не было бы кино, потому что мне кажется, что именно в тот момент у них все могло бы и наладиться, вот и. Ну, сказал. Вот. Я очень сильно распереживалась в этот момент, потому что я считаю, что это неправильно. То есть, да, я очень эмоционально... Вот я помню какое-то ваше интервью двухгодичной какой-то давности, может быть, где вы страшно расхваливали черно-белое французское кино и какое-то с Жаном Габеном вы посмотрели тогда. Вот не помню, какое... Вот, вот часто смотрите? Часто смотрите ну, французское, э, в частности, вот, э, опять кино? опять же таки, возвращаясь к сегодняшнему фильму, мне стало сразу все понятно, что в этом фильме будет происходить, как только я увидела плакат в ее спальне, в афишу фильма «Мужчина и женщина». «Лилюша» — это считается как бы, да, великое кино. Я посмотрела его не так давно, несколько месяцев назад. Признаюсь честно, я чуть не уснула. Но выключить так и не смогла, потому что на самом деле фильм очень интересный, он просто уже не современный. В качестве темпа-ритма. То есть сейчас такое медленное кино, сейчас все ускорилось, жизнь, темпы ускорились. Соответственно, даже такие мелодрамы, которые сегодня мы смотрели, казалось бы, это размеренная мелодрама, она не должна быть какой-то, это не экшен, да, там не должно быть э -э какой-то нарезки, там активный тем не менее он достаточно динамичный был и, то есть а вот если сейчас посмотреть мужчина и женщина то вы будете медленно медленно засыпать потому что там очень все медленно но тем не менее всем тем кто хочет узнать и понять кто, что из себя представляет женщина я рекомендую посмотреть этот фильм а потому мужчина? что женщина порой делает такие поступки которые, которые мужчина не может понять почему она так ну, это необъяснимо и мужчина может только бежать за женщиной. Больше ему ничего не остается. И он, он может за ней бежать, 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 пока она не остановится. Либо она не остановится, либо она остановится. Другого пути нет. То же самое вот Лелюш снял. Мужчина и женщина. Если бы там мужчина не побежал за женщиной, ничего бы не получилось. И он такие сделал над собой усилия и побежал. Здесь происходит то же самое. Мужчина все время идет вслед за ней. И рано или поздно она возвращается. Это то, чего сейчас не хватает современным мужчинам. Никто ни за кем не ходит. То есть все как-то упростилось до просто до, до безобразия. А ну ты не хочешь, ну и, ну и до свидания. Люди Борьба проходят. Эгоизма? Э, не знаю, лень, э, не знаю, чем это можно объяснить, но, но это неправильно. Женщина так устроена, что за ней нужно охотиться. Если вы не будете охотиться на женщину. У вас не будет женщины. У вас не будет женщины. Зі жінками потрібно бігати. Це я звертаюся до чоловіків, а, тому що ну така вона є природа, наша природа. Ми потрібні їм, а вони потрібні нам. А, тож давайте якось будемо шукати порозуміння. А на сьогодні все ми щойно подивилися разом із Альоною стрічкою зникнення Еляно Рігбі, ту частину, яка зветься Вона. Висновки, які зробили, за жінками потрібно бігати, і не варто про це забувати. Вже наступної п'ятниці Підпільна імперія повернеться у ваші домівки разом із ще одним цікавим кіном. Сподіваюся, до того часу у вас не зникне бажання дивитися хороші фільми. Дякую, що були з нами, і хай щастить!